дорогие подписчики, с вами Доминик Стал. Мы сейчас будем делать 5-минутный кексик, а как его сейчас делать, я расскажу. Нам понадобится для кексика молоко, 1 яйцо, но обязательно помытое, сахар, мука и какао, и растительное масло. Вот сейчас мы разбиваем яйцо. Разбили. И сейчас добавляем все по 3 ложки. Берем муку, добавляем 1, 2 и 3 ложку. Берем, добавляем какао. 1, 2, 3. Берем, добавляем сахар. 1, 2 и 3. Добавляем молоко. 1, 2, 3. Берем, добавляем растительное масло. 1, 2 и 3. Теперь все вместе надо тщательно перемешать. Только осторожно, там яйцо, чтобы его крепко надо перемешать. Вот, мешаем. Надо это яйцо сейчас разбить, чтобы оно было, чтобы как кашица. Вот такая смесь в виде кашицы получается. Вот она у нас. А сейчас берем мисочку. Если у вас такой нет, то можете любую другую взять, в которую будете переливать. И эту всю мини-кашицу переливаем. Все в мисочку. Это перелили в мисочку, а сейчас это все отправляем в микроволновку на 5 минут. Ну вот, мы достали наш кексик из микроволновки. Он вот такой у нас получился. И для красоты посыпаем ее пудрой.